Здравствуйте, зрители и подписчики моего канала. По просьбе Славик, кажется, просил снять видео про мой холодильник. Пока идет процесс разгона куба, решил снять это видео и объяснить, как устроен мой холодильник. Он, в принципе, очень простой. Собран из сотки канализационной трубы обычной. Конструкция его ничего сложного. По краям заглушки для канализационной трубы. Это патрубок соединительный и обрезок трубы. Длиной приблизительно 30 сантиметров. Внутри пропущено медный змеевик из 8 диаметра трубки. Намотана длина этого змеевика, насколько помню, 3 метра я покупал. Намотана не сильно плотно. Вот такая конструкция в разрезе моего холодильника. В принципе, я думаю, здесь все понятно. По краям трубки заходят в холодильник через сантехнические, как они называются, фитинги, или как это называется, точно не помню. Это заглушка просверленная. И это прикручен через герметик этот фитинг сзади, снизу на гайку и через шайбу. Вот такая конструкция захода трубки змеевика в холодильник. Закрученный, снаружи вставляется вот такой фитинг, я не знаю, как это называется, соединительный, наверное, для трубы 1/2. С внутренней стороны поджимается шайбой и притягивается гайкой. Все посажено на герметик. С наружной стороны вот такая заглушка. Но только у меня сейчас не нашел, я с внутренней резьбой. Наворачивается на этот соединитель. В нем просверлена дырка впритык под медную трубку. Все это дело вставило. Когда вот этот герметик высох, я заполнил внутреннюю часть тоже герметиком и закрутил просто эту заглушку. Выходы для воды вот эти вот. То же самое, только без заглушки. Сюда накручиваются уже углы поворота. Объем холодильника приблизительно 3 литра. Не маленький. Когда я строил, я думал, что чем больше объем холодильника, тем меньше будет потребление воды. Не знаю, насколько это правильно, потому что как-то у друга на заводском аппарате видел холодильник. Вот такой вот. Нашел его на Алиэкспрессе. Цена, в принципе, не сильно большая. Сопоставима с ценой комплектующих для самодельного холодильника. Так что я думаю, есть ли смысл лепить вот это чудо. Один его большой минус: это герметик очень плохо приклеивается к пластику канализационной трубы. Долго подбирал герметики, пробовал всякие силиконовые и всевозможные. Они, в принципе, не держатся. Я не знаю, что за пластик там такой. Никакие клеи не держатся. Пробовал заклеить все стыки термоклеем. Термоклей почему-то тоже отходит от него, не очень хорошо держится. В итоге нашел герметик автомобильный. Вот этот вот герметик, который, в принципе, пока держит лучше всех, какие я перебрал. У меня все. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.